Как избавиться от храпа? С возрастом сопеть и храпеть во сне начинают практически все. Однако у многих эта проблема возникает еще в молодости и с годами только усиливается. Численный перекос храпунов составляет 9 к 1 в пользу мужчин, а каждый 10-й сталкивается с синдромом сонных апноэ. Сложности с ночным дыханием не дают выспаться самому храпящему из-за многократных пробуждений, а также членам семьи из-за громкого нервирующего звука. В результате утром у всех дурное настроение, сонливость, раздражительность по пустякам. Как избавиться от храпа? Почему это важно? Как возникает храп? Храп не относится к самостоятельным заболеваниям. В МКБ он занимает место среди неуточненных симптомов аномального дыхания. Несмотря на такую формулировку, патогенез храпа изучен достаточно хорошо. В состоянии бодрствования, когда человек просто дышит и не разговаривает, голосовая щель открыта для беспрепятственного прохождения воздушных потоков. При этом ткани мягкого неба и голосовых связок находятся в состоянии напряжения. В момент фонации, извлечения звуков, складки гортани вибрируют, преобразуя выдыхаемый воздух в звуковую волну. Возникновению храпа свойственен схожий механизм. Разница лишь в том, что во сне просвет голосовой щели заметно сужен, а гортанно-глоточные ткани полностью расслаблены. Свободно свисая, они при вдохе засасываются с воздухом внутрь, а при выдохе начинают колебаться, инициируя специфические звуки. Громкость звукового сигнала зависит от мощности головных и грудных резонаторов, объема ротоглотки, носовых синусов, трахеи, легких. По частоте звук, издаваемый храпящим человеком, приближен к верхней границе разговорной речи. Однако у разных людей диапазон может отличаться. На появление храпа влияют врожденные особенности гортани, глотки, носовых пазух или нижней челюсти. Приобретенные структурные изменения ротоглотки, носоглотки, шеи. Особенности дыхания, скорость, объем, турбулентность вдыхаемого и выдыхаемого воздуха. Положение тела во время сна. Возраст, масса тела. Храп входит в список основных признаков синдрома сонных апноэ, нарушения сна, сопряженного с кратковременными остановками дыхания. Патогенез обусловлен обструкцией, непроходимостью воздуха из-за смещения дыхательных путей в глотку, фарингеального коллапса. Он может локализоваться позади мягкого неба, а также на уровне надгортанника. При прекращении поступления воздуха в легкие и в крови падает уровень кислорода, увеличивается концентрация углекислого газа. В состоянии гипоксии головной мозг вынужден проснуться, чтобы не допустить удушья и фатального исхода. СОС, синдром обструктивного апноэ сна, встречается не у всех храпящих, но постоянный храп нередко приводит к развитию СОС. Стадии и виды храпа. По медицинским критериям храп может быть интермиттирующим. Характеризуется периодическим похрапыванием, возникающим из-за временных изменений дыхания. Постоянным. Человек храпит во сне стабильно каждую ночь или не реже 3-4 раз в неделю. По стадии тяжести храп бывает неосложненный, простой или изолированный, без остановок ночного дыхания. Осложненный, сопряженный с СОС. Второй вид аномального дыхания встречается у 96% храпящих пациентов. Почему люди храпят? На этиологию храпа и синдрома сонных апноэ влияют естественные триггеры, не связаны с аномальными изменениями верхних дыхательных путей. Анатомические факторы, врожденные или приобретенные структурные особенности. Приобретенные дисфункции или заболевания. Естественные, непатологические причины. Неосложненный интермиттирующий храп провоцирует нарушения, вызванные приемом снотворных препаратов, физическими перегрузками, никотиновой зависимостью, перееданием, умственным переутомлением, алкогольным опьянением, заложенностью носа при вирусных инфекциях или аллергическом рините.
К непатологическим причинам также относится неправильное положение головы во время сна. Обычно люди храпят, если спят на спине, запрокинув голову. В таком положении смещается корень языка. Это создает дополнительное сопротивление для свободного прохождения воздушного потока. Чтобы перестать храпеть, достаточно перевернуться на бок. Если храп не прекращается в положении на боку, это указывает на осложненное проявление СОС. При засыпании на слишком высокой или очень жесткой подушке шея располагается криво по отношению к телу, что приводит к передавливанию гортани, плохой воздухопроводимости. Обрести спокойный сон поможет замена неудобной подушки ортопедическим аналогом. Анатомические факторы. К структурным изменениям, на фоне которых возникает храп, относятся гипертрофия носоглоточных или небных миндалин, врожденная /травматическая деформация костной или хрящевой части носовой перегородки, врожденные пороки развития трахеи, гортани, глотки, языка, носовых синусов, недоразвитая нижняя челюсть, опухолевые или кистозные образования верхних дыхательных путей, длинный от природы увула, небный язычок, черепно-мозговые травмы, сопряженные со смещением костей черепа или повреждением гипофиза. Редкая врожденная причина аномального ночного дыхания — киста Торнвальда, расположенная на средней линии слизистой носоглотки. Приобретенные патологии. На возникновение храпа влияют хронические заболевания верхних дыхательных путей, аденоидит, танзилит, фронтит, этмоидит, сфеноидит, гайморит. Хронические отоларингологические воспаления осложняются разрастанием соединительной и лимфоидной тканей миндалин, небных, носоглоточных. При синуситах в носу часто образуются полипы, а перманентное применение сосудосуживающих назальных капель приводит к атрофии слизистой. Заболевания эндокринной системы, связанные с набором веса, сахарный диабет второго типа, ожирение, гипотиреоз. Они сопровождаются компрессией просвета гортани из-за отечности висцеральных тканей и отложений жира в области шеи. У таких пациентов, как правило, снижены мышечные рефлексы, в том числе гортанных мышц, что в сочетании с избыточной массой тела приводит к нарушению ночного дыхания. Очень часто храпят пациенты с патологиями сосудов. При нарушении кровообращения возникает пастозность тканей сердца, лица, нижних конечностей. Аналогичный процесс происходит с тканями носоглотки, ротоглотки, а постоянная отечность препятствует нормальной циркуляции воздушного потока. Гендерные причины. Кроме общих причин возникновения храпа существуют специфические гендерные факторы. У женщины это смена гормонального статуса в предклимактерический период. Во время климакса падает функциональная способность яичников, снижается выработка прогестерона и эстрогена, активных участников обменных процессов. Вместо них начинает синтезироваться эстрон, стимулирующий организм запасать жир. Результатом сбоя метаболизма и снижения мышечного тонуса становится лишний вес. У молодых женщин сбой гормонального фона со всеми вытекающими последствиями может спровоцировать некорректный прием гормоносодержащих контрацептивов. Предрасположенность мужчин к храпу обусловлена гендерной особенностью строения ротоглотки, она более узкая от природы, чем у женщин. Кроме того, мужская аномалия ночного дыхания часто связана с вредными привычками. Никотиновая зависимость. Дым постоянно травмирует слизистую дыхательных путей, токсины вызывают хронический отек гортанно-глоточных тканей. Увлечение алкоголем. Этанол расслабляет мышечные ткани гортани, тормозит кровообращение и мозговую активность. В состоянии опьянения нарушается функция дыхания. Неправильное пищевое поведение. Переедание, увлечение жирной пищей, сладостями – верный путь к набору массы тела. Риск развития СОС у мужчин вдвое выше, чем у женщин. Детские причины. Ведущий этиологический триггер храпа у детей – аденоиды. Так называется вегетация части лимфоэпителиального глоточного кольца носоглоточных миндалин. В норме лимфоидная ткань миндалин – это антимикробный барьер,
который увеличивается только при вирусных и бактериальных атаках. Послеглоточное кольцо возвращается в обычное состояние. Слишком частые, тяжело протекающие, осложненные РВИ запускают гипертрофический процесс. Во время сна разросшаяся ткань спадает в глотку, сужая просвет для прохождения воздуха. Кроме аденоидов детей, заставляют храпеть. Аллергический ринит, если его не лечить антигистаминными спреями или каплями. Хронические болезни лор-органов, танзелит, синусит. Эндокринные заболевания, ожирение, тимомегалия, гиперплазия вилочковой железы. Гортанно-глоточная миостения, слабость мышц. Постоянный храп у детей может перерасти в СОС. Возрастные факторы. По мере старения организма снижается тонус не только мускулатуры тела, но и мышц мягкого неба, голосовых связок, языка. Кроме того, с годами снижаются функциональные возможности дыхательной системы, появляются хронические болезни, вредные привычки, лишний вес. Возрастные изменения в комплексе с приобретенными нарушениями приводят к развитию аномалии ночного дыхания. Опасность храпа. Появление храпа чаще отмечается при засыпании, а также в фазе медленного глубокого сна, когда в организм продуцируют важнейшие для здоровья гормоны. Мелатонин, регулирующий циркадные ритмы. Соматотропин, отвечающий за рост тканей, прочность мышц, костей, расщепление жиров. Некоторые половые гормоны. Из-за регулярных пробуждений из-за недостатка кислорода или по просьбе, требованию, рядом спящего человека нарушается гормональный синтез. Это приводит к снижению иммунитета, сбою терморегуляции и биологических часов, снижению либидо, эндокринным болезням, раннему старению. Самая серьезная угроза для храпящего — развитие СОС. Эпизоды апноэ преследуют человека всю ночь, от 5 до 100 раз в час. При каждой дыхательной паузе мозг храпящего вынужден просыпаться. В итоге рваный, ночной сон оборачивается дневной разбитостью, вялостью, сонливостью. Перманентный дефицит полноценного отдыха приводит к истощению ресурсов организма. Осложнениями СОС становятся когнитивные дисфункции, хроническая гипоксия, сердечная недостаточность, инфаркт миокарда, ишемический инсульт. Измотанный мозг может просто не проснуться при очередной остановке дыхания. В тяжелой стадии апноэ возникает опасность умереть во сне. Храп существенно снижает качество жизни членов семьи. Нормально выспаться под ночной аккомпанемент невозможно, поэтому супруги храпящих людей не меньше страдают от синдрома хронической усталости, неврологических расстройств, нарушений гормонального фона. Прием успокоительных препаратов помогает плохо, в межличностных отношениях появляются раздражительность, злость на партнера, пропадает половое влечение. В результате из-за храпа рушатся семьи. Диагностика. Определение степени нарушения сна, дыхания, изменения гортанно-глоточных структур, задача лор-врача или сомнолога. В комплексное обследование входят такие мероприятия. Сбор анамнеза, беседа с родственниками. Врачу нужна информация о вредных привычках, хронических заболеваниях, особенностях работы, образа жизни. Кроме того, необходимо установить характер храпа, частоту, интенсивность, наличие/отсутствие эпизодов апноэ. ЭЭГ, электроэнцефалография с расшифровкой и заключением невролога. Проводят для оценки состояния нервной системы, функциональных возможностей головного мозга. Отоларингологический эндоскопический осмотр. В обычных клиниках назначают 2 исследования слизистой лор-органов, ларингоскопию и риноскопию. Более прогрессивный метод, назофаринголарингоскопия, позволяет врачу за одну процедуру оценить состояние просвета и слизистой оболочки носа, гортани, глотки и трахеи. Рентген костных структур черепа. На снимках отчетливо видны анатомические нюансы лор-органов. КТ носовых синусов. Полисомнография, мониторинг состояния во время сна. Пока пациент спит, датчики, расположенные на его теле,
Снимают 18 показаний контроля работы организма. Параллельно с этим видеокамера фиксирует звуки, реакции и поведение пациента во время сна. Для выявления кардиологических, эндокринологических нарушений дополнительно назначают консультации профильных специалистов. Лечение. Лечить храп нужно комплексно, строго соблюдать рекомендации врача, использовать специальные антихраповые приспособления, пройти курс ПАП-терапии. Лечение можно дополнить народными средствами. Некоторым пациентам показано хирургическое вмешательство. Рекомендации. Лечение. Борьба с никотиновой зависимостью, самостоятельная или с помощью препарата Никаретти. Отказ от спиртных напитков. Коррекция рациона, занятия спортом для снижения веса. Покупка ортопедической подушки, можно с зерновым наполнителем. Ежедневное выполнение упражнений для мышц мягкого неба, языка, глотки. Народные средства. Нетрадиционная терапия направлена на снятие отечности слизистой гортани и глотки. Перед сном храпящим рекомендуется промывать носовые ходы. Можно использовать соленую воду или аптечные препараты для промывания носа. Пить свежевыжатый сок черной редьки, заправленный медом. Интраназально вводить облепиховое масло по 2-3 капли в каждую ноздрю. Предварительно носовые ходы нужно очистить с помощью спрея. Проводить ингаляции с эфиромасличными растениями. Можно дышать над отваром из эвкалипта, пачули, бергамота или добавлять в горячую воду готовые эфирные масла. Методы народного лечения противопоказаны при аллергических реакциях на применяемые средства. Хирургия. К хирургическому лечению прибегают в случае прогрессирующего апноэ или врожденных или приобретенных анатомических дефектов. Виды операций. Септопластика – восстановление искаженной носовой перегородки. Полипотомия – лазерная деструкция полипов слизистой носа или классическое удаление с помощью петли. Тонзиллэктомия, аденотомия и сечение гипертрофированных миндалин. Увулопалатопластика – коррекция формы мягкого неба с частичной резекцией гипертрофированного небного язычка. В продвинутых лор-клиниках используют инновационный метод уплотнения тканей мягкого неба – введение небных имплантов. Присоединяйтесь к сообществу. Будьте первыми, кто узнает, когда мы публикуем новый контент. Ваша поддержка поможет нам создавать еще более классный контент. Нажмите на кнопку подписки, поставьте лайк этому видео и оставьте полезный комментарий. Ваша поддержка значит для нас многое. Удачного дня!